Дуэт «Одурён» — это я и Катя Ферро из Нижнего Новгорода, прекрасная танцовщица. И вот сегодня Елена Медина должна была ее заменить, и у нее шею заклинило, в общем, немножко. А, вот, Лена, ты наблюдала? Да, да, ну, ты ее знаешь, вот там, то есть она должна была танцевать. Очень жаль. У нас то есть у нас получилась другая тема, не такая, как с Катей, и вдруг, то есть другая. Было очень интересно бы здесь поэкспериментировать, но, к сожалению, вот. Так получилось. Ладно, тогда раз так получилось, я часть просто этого покажу. Мы хотели это делать со стихами японских поэтов. Это поэты Серебряного века. В Японии, вы знаете, был тоже Серебряный век, он совпал с нашим Серебряным веком по времени. И был интересен тем, что японские поэты пошли в исследования остального мира, вышли из замкнутых форм традиции своей. Но они, правда, сделали круг и вернулись к тому, что было, и вернулись на новом витке. И родился такой жанр киндайси. То есть до этого были хайку и танка, да? Но стихи хоку назывались. А тут и танка, и хоку существовали в это время, развивались по-другому, и появился стих киндайси, появился их новый стих в том числе, вот, и, ну, вот тогда прочитаю и поиграю на эти стихи. Прикоснулась к руке языком нежно-розовым кошка, и в касании этом открывается мне впервые бытие, печальная прелесть. Грудью приникну
к сверкающему надгробию. О, красота колокольного гулкого звона, чистые слезы, прозрачная непорочность, вот звуки смутного, что долетел издалека. Сердце согрето одной заветной мечтою все позабыть и брести дорогами странствий. Грудь мою тихо вздымая, влечет куда-то ветер ночной из дальних падей межгорных. Мягкая грусть серебряного заката. Отблеск улыбки уста мои озаряет. Нежная зелень травы видна под снегом. Слушай меня, трава, ах, трава под снегом. Я, как и ты, беспомощен, беззащитен. Слабые руки тяну и тяну. Ничтожное ваше тщеславие о призвании, о деле своем ревностно родить. Вот и снова пришла зима, украсив небо и землю, обнажив и омыв лесистый покров мироздания. По наковальне молотом бьет зима и вновь взывает: без оглядки жизнь отдавай, хвалу воспевая жизни.